привет. Приветики. Пообщаемся? Давай. Ты Без откуда? Проблем. Я, Я из Красноярского края. Я из Украины, Херсонская область. Ну что, как тебе? Что именно? М -м, просто ну, как тебе хорошо. вообще, как дела? Плохо, Плохо. война. Плохо. Понятненько. Херсон, это наша уже получается. Херсон, да? что? Что сказала подружка ваша? Что-что? Что подружка сказала? Или это баба? Херсоном будет наша. А, будет вашим Херсон? А. Угу. а как? Каким образом? Да там уже власть порешает, кого раком нагнуть, кому дать в рот. Нет, а как? Каким образом? Подождите. Это же Херсон надо захватить, надо, чтобы ваши военные его захватили. Ну, блин. Ну, подождите, подождите, да подождите, блин, блин время. Да, А вы время. готовы жертвовать дальше жизнями ваших военных ради того, чтобы захватить Херсон? Ну, нет. А вы готовы? Ну я вам задала вопрос, вы можете ответить? У вас такие же люди, как и мы. Можно, можете ответить мне на вопрос, пожалуйста, ответьте. Я ответила. Но мы же не хотим захватить Барнаул, понимаешь? Так мы, мы тоже. Мы же не хотим захватить Москву, Барнаул, еще какой-то город. Это же вы говорите, что вы Херсон захватить? Поэтому я спрашиваю, вы готовы ради того, чтобы захватывать чужой город, отдавать жизни ваших военных? Жопировна, сколько да? жизней россиянцев надо угробить, чтобы вы были довольны? А ты кто по нации? Украинка. Украинка? А ты откуда произошла? Украинка? В смысле произошла? Ну ты историю украинцев знаешь? А ты знаешь историю украинцев? Да. А историю россиянцев знаешь? Тебе я задала вопрос. А и, ты историю знаешь? россиянцев знаешь ты? Откуда ты поняла? Не, ну, зачем Откуда ты интересуешься ты историей раз украинцев, раз... если ты своей истории не знаешь? Что? Зачем ты интересуешься историей россиянцев, если ты своей не знаешь? Меч, ты задала нам. Я теперь... задала вопрос, вы на него не ответили, мадам я задала, если вы хотите общаться, подойдите к камере, пожалуйста, будем общаться с вами. Я тут так, как собачка за забором гавкает. Я вот с тобой так поговорю. А я так не хочу с тобой говорить. Я вот девушке задала вопрос: сколько жизней россиянцев она готова отдать ради того, чтобы вы захватили Херсон? я тебе еще раз повторю. Сколько я надо, спрашиваю. чтобы сдохли, чтобы вы захватили Херсон и были счастливы? Готовы ли вы своими военными... А зачем ты мне задаешь вопрос, если ты на мой не отвечаешь? Ты же петляешь, ты же стыкуха. Я отвечу на твой вопрос после того, как ты ответишь на мой. Или твоя подружка вот эта, которая жует Это на камеру. Что, откуда вообще... Жует и курит одновременно. Какая Украина? Давай начнем с этого. А, и пиво пьет еще. А что, люди да, не пьют пиво? Слушай, дамочка, иди и учи историю свою. А что, люди... А после того, как ты свою выучишь, Макшанка. по да, Макшанка, после того, как ты свою историю выучишь, я потом пойду учить свою. Слушай, ты на каком разговариваешь сейчас, мадам? Я разговариваю на свинособачьем российском языке, потому что вы другого не знаете. Я образованный человек, я знаю несколько языков, а в отличие от тебя. Слушай, ух ты, моя сладенькая. В отличие от тебя, Клуша, я владею несколькими языками. Ну, тоді розкажи, откуда ти произошла? Що значить, як я можу проїзти відкуда? Родителі мене родили. Україна. Я Українка. Україна це держава в mm. Центральній Європі. Україна засновувалась на на, як держава. Заснувалася в 1918 році після розпаду Російської Імперії. А до цього страна Україна існувала в, в складі імперії, бо існував. Існувало населення таке, народ, українці. Ми не відбували. це Ти Ми от обіцяни пройзошла, обіця чи от свино собаки, я не знаю, откуда ти мову. Я задала питання, скільки почала на українському п'яти. Б... Може, ви Требу. чавкаєте, мадам? Що ти зразу почала писати на українському? Вот так выпадково у меня, случайно у меня непроизвольно это получается. Произвольно, ну Потому что я на... думаю, украинскую. Если ты сидишь такая умница, разумница, тогда знай как минимум своих предков. Не подставляй их как минимум. Своих... А как я подставила своих предков? как я дедушек? А как ебанец. подставила своих предков? Ты сейчас сидишь и говоришь на свиноебанском. На свиноебанском. На свина -собак. Ні, <пробузка> да. тві... мої батьки, дідусі, і бабуся, і бабусі були українками, розмовляли українською. Вишивали, вишивали рушники, хустки, сорочки з українським орнаментом. Мої бабусі були українками. Бабуся і дідусі були українками. Она і она ж... вони мені розповідали про москалів, які москалі ну, Моя бабуся розповідала, що таке московитий. А, ми не ви руї... не розповідає, ви не відповідаєте на моє питання, скільки сьогодні має здобут. Щоб ви захопили Херсон, скільки готові ви віддати їхніх життів? Все, малиш, успокойся. У тебе Кока-Кола є там? <ріху> Айфони? Кока-кола <ріху> є? Я не п'ю кока-колу. Ну, Кока-Кола є? Я не п'ю кока колу А чого ти зараз п'єш? Чай. Нет, а вообще Кока-Кола есть? Я не пью Кока-Колу, что ты меня пытаешь, что есть у меня кока пьют. А стрелы. русские пьют Кока-Колу. <реш> ты пьешь пиво, водку и заедаешь селедкой. Так у меня-то вкуснее хачик, чем у тебя. У вас там хаш, пет, ради, только коровьи ноги. Я Давай разу. мы с тобой созвонимся в 2026 году, когда ты уже будешь... Ну под жопой у нас сидеть. Мы не то обещают уже три роки россиянцы. Я не, х... не бачу вообще. С россиянцы Бай... уже Бай... уже три Бай... года об... обещают захватить Херсон. Сколько жизней да россиян? Вы что гоните? Мы Сколько нет... жизней? Ты своего мужа отправила на войну? Вы говорите, что, мы вас на... не положим? Ты своего мужа отправила на войну? Бай... Ну, вы думаете вы мы вас нахуй не нагнем? Нет, вы на коленях стоите как. Вам надо сначала встать с колен, расправить спину. Подумать о себе, стать реально великим. Когда поняла, что ну уже все не вывозишь. Зачем? Потому что у Зачем? Родные... Подожди, подожди. Зачем? У нее родные разговаривают на русском. Ее учили на русском, понимаешь? Она даже своего украинского полностью не знает. Ты смотри, она И тут же на русском ну, Я звертаюся до тих українців, які ще досі думають, яка є на якому язики розмовляють. Чим більше ви будете продовжувати розмовляти українською язикою, чим більше ви будете популяризувати їхню культуру, ви будете тим більше підтримувати оці наративи. Про те, що ми ніякі не українці, що нас не існує, що нашої мови не існує, що ми всі рускі. І ми розговорюємо на русском. Оці тупотні, неосвічені, тупо, вони далі будуть вирити в те, що українців як нації не існує. Скільки ще має вчити Росія людей, щоб вам дійшло, що велика різниця, на якій мові ви розмовляєте, дуже велика.